Привет! Маша, привет! Добрый вечер, дорогие родители! Сегодня мы расскажем вам, как лечить насморк и кашель у маленького ребенка. Сегодня Яся пришла из садика с соплями, поэтому самое время заняться профилактикой. Для лечения нам нужен будет любой разогревающий крем. Можно барсучок, можно камфорное масло, мы используем Доктор Мом. Мазаться будем? Да. Поворачивайся. Насморк у нас обычно живет на шее. Вот в этом месте. Если ребенок попадает сюда, ребенку холодный воздух или ветер после того, как ребенок вспотеет, то зачастую насморк появляется. Мазать надо аж под самые корни волос. В китайской медицине вот это место называется яшмовая подушка. Вот до самой вот этой вот подушечки мы мажем ребенка мазью. А теперь, внимание, делаем массаж. Поворачивайся. Нет, не ложимся, иди сюда. Вставай. Мы всем стоя покажем. Головкой сюда прислоняйся. Нам нужно очень хорошо двумя пальчиками промассировать шейку снизу вверх. По самые-самые волосики сюда. Еще раз. Как видите, я не сильно давлю. То есть ребенку должно быть приятно, комфортно, не больно. И потом еще двумя пальчиками проходим круговыми движениями вдоль позвоночника. Позвоночник сам не давим, вдоль. И хорошо разминаем яшмовую подушечку. Оп, еще раз. Лбом сюда. Нет, вот так постоим. Вот. Также насморк у нас задевает плечики. Поэтому надо размять ребеночку аккуратненько плечики. Если сильно уже задето, если у ребенка уже пошел хороший насморк, да, то есть хорошо простужено это место ребенку, может быть больно даже при легком нажатии. То есть ваша задача пару-тройку раз в день эти места размять. Ну а теперь посмотрим, что делать, когда у ребенка начался уже кашель. Кашель – это легкие и бронхи. Это вот эта зона. В этой зоне, если есть застой, согласно восточной медицине, значит, у ребенка будет кашель. И у взрослого тоже. Как нам от него избавиться? Постой, ребенка. Постой. Также берем Доктор Мом или любую разогревающую мазь и мажем вдоль позвоночника. Вот эти две линии вдоль позвоночника по ребрышкам. Больше нам ничего не надо. А теперь ищем. Рядом с позвоночником, слева и право, между ребрышками есть как бы такие маленькие углубления. Ищем их пальцем и хорошо-хорошо по часовой стрелочке массируем. Вы даже почувствуете те места, которые забиты, они спазмированы, они будут очень твердые, а вокруг может быть мягко. То есть вот между ребрышками, возле позвоночника ищем точечки и круговыми движениями делаем массажик. Хорошенько проминаем с одной стороны позвоночника точечки и с другой. То есть между ребрышек. Делаем такой массаж. Опять же, следим за тем, чтобы ребенку не было больно. Сильно не углубляемся, то есть понемножку. А ребенки в это время не слушаются, да? Это хорошо делать, когда ребенок уснет. При бронхите то же самое пространство между ребрами прорабатываем и на грудке у ребенка. Такой легкой методикой, таким простым массажем по точкам возле позвоночника между ребрышек очень быстро уходит кашель. То есть вы разминаете это место, спазм проходит, энергия начинает двигаться и легкие начинают освобождаться. Не пугайтесь, если ребенок после этого массажа начнет сильнее кашлять. Он будет просто откашливаться. В течение 3 дней, как правило, кашель лечится этим методом. Что? Значок. Но также не забывайте принимать то лечение, которое вам назначает врач. То есть это все в помощь. Единственным противопоказанием к этому массажу является температура. Даже если она небольшая, даже если 37, этот массаж делать нельзя. Будьте здоровы!